И всем привет! С вами снова я, Мистер Спин, и сегодня мы будем играть, как уже говорилось, в Skywars, а потом, может быть, сыграем один раз в Build Battle. Давайте начать Build Battle, потому что Skywars это как-то однообразно, поэтому погнали! А вот мы и на Build Battle, сейчас ждем, пока загрузится. Для вас это будет быстро. Просто... Ребят, вот мы и на билд батле. Капитан Америки. Костер, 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 костер. Костер, ебой. Easy peasy lemon squeezy, easy peasy lemon squeezy, easy peasy lemon squeezy, easy... Блять. Так мы просто на изи построили костер. Ну почему? Ну ладно, как хотите. Лично мне плевать. Так, ну... О, моё. Да, бэбифики. Вот так вот. Да. Вы это видите? Это бац. Бац. Так, вот сейчас посчитаем, сколько здесь блоков. Так, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Здесь будет. Ну, в общем, делаем так. Потом здесь вот так вот. Вот так. Просто изи. Бац. Ну, так не что-то не то. Так, если здесь вот так вот, здесь вот так вот, значит, ля-ля-ля. Так, это значит вот так вот. Время не так уж много. Но нам, в принципе, хватает. Сейчас вот здесь вот так вот дерево вам застраиваем. Да, якобы просто бревна положили. Потом вот таким вот способом их ставим. Типа просто палки типа взяли, положили. Так, ну в принципе костер норм. В принципе. Ну, у нас еще 5 минут. Да что ж такое? Не входит у нас что-то. Вот так вот. И теперь смотрите все как будет. Теперь нам нужен волшебный блок. Надеюсь, вы его все знаете. Назарит и зажигать. Да, нам понадобится назарит. Должен же вечно гореть. Костер. Это ж костер. Сейчас. Танцевать мы будем.
В общем-то, вот что у нас выходит, по крайней мере. Ну, даже не знаю. Если нам кто-то поставит плохую, самую худшую оценку, я посмотрю на его построечку и посмотрим, что он построил. Думаю, костер это легкая хрень. Это такая вот фигня, которую не так сложно построить. Стоп, это ж не логично. Не-не-не, давайте само дерево поджигать будем. Сейчас само дерево подожгем, только уже в конце, типа. Ну это все сгорит, серьезно говорю. 3 минуты осталось. Сейчас возьмем. Нам нужно блоковое дерево. Сейчас все прорисовывается. Прорисуйся. Так. Вот так вот, типа, по типу здесь нельзя ничего выбрасывать. Ну, в принципе, очень скоро это все зажжется. Да, можно было мужиков построить, типа. Ну, думаю, времени мало просто, поэтому просто костер построить. Так, 2 минуты, ждем. Сейчас, ребят. Пауза. Ребят, я понял, что костер бесконечно на это горит, поэтому можем тупо поджигать. Вот так вот. Ну, что-то типа того. Поджигаем. В общем, в принципе, не вините меня. Не вини невиновного. Поэтому все, вот так вот. Вот так вот. Все правильно делаем. Я не виноват. Это что за мистика? Пожалуйста, объясните мне. Вот так вот. Где-то так. Все, успеваем еще сломать эти стенды. Не, ну серьезно, похоже на костер или нет? Ну, переходим сразу к делу. Пауза закончилась, голосование началось. Ты чё, поджечь не смог? Ну, смотрите, ставлю неплохо. Все-таки нормальная, все-таки хрень. Опачки. О. Ну, знаете, поставим тоже неплохо. Это что, водка? Он шо, лох? Неплохо. Да, блядь, я хотел поставить нравится. А что мне ставить, Нравится неплохо, нравится. О, ну конечно нравится. Так, понятно, мне говно сразу все ставят. Ты чё, хуел, блин? Идеально. Ой, ну тогда ставим здесь. Не, ну серьезно. Вот все-таки мы с вами строили, правильно? Ну ладно, переходим сразу в следующую игру. Кстати, хотел у вас кое-что вам сказать. Это если вам понравилось уже начало, а это было только начало, поэтому поставьте лайкусик ставьте. Ну, а еще самый вопрос. Если вы хотите, то я буду снимать вот с таким вот скином. Именно с таким, да.
Могу с таким, напишите.